Друзі, як ми вже зазначали, сьогодні чекаємо в гостях талановитих і обдарованих особистостей. Наступною гостею у нашій студії буде Катерина Шерманова. Вона співачка, телеведуча, вокал діджей ще й модель. Раді вітати. Доброго ранку. Доброго, Доброго ранку. ранку. Привіт, привіт. Я не можу на не можу туди чи туди. Дивись у небо. Все ми зрозуміли, okay. ти дуже різнопланова особистість. Розкажи ж нам спочатку про свою, власне, співочу кар'єру, як починала і от чим ти займаєшся зараз? Ну, починала я не тут, я, так сказати, не коріна, чи Я жила доволі таки довгий проміжок часу в Росії. Значить, моя вокальна кар'єра почалась, мабуть, десь лет. 15-13 даже, наверное, когда меня в школі вытурили на конкурс певиц, то есть на, ну, так сказать, межшкольный конкурс, и вот как-то вот с этого все началось, мне дали такую перспективу в плане того, что мне все говорили, давай, давай, давай. Я пела песню Алсу на плеер. С молочными зубами еще нормально. Вот, то есть как бы с этого все началось, потом больше, больше, больше. То есть какие-то уже международные конкурсы, межроссийские, дальше, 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 дальше. Потом, значит, была эстрадно-джазовая студия. Все-таки я поняла, что скорее джаз это мое. Как бы, наверное, в связи с тем, что э, постановка голоса такая была, и как бы это мне было ближе. Это было вот что-то такое андеграундное. То есть, ну, не хоровое, да, пение, это не эстрадное пение, а вот именно эстрадно-джаза. Это, это такая золотая середина. Это что то твое. Так, ты это... да. Да. хоть куда джаза. И то, и то, пятое-десятое. Ты сама пишешь песни? Да, у меня есть а, две песни. Автор, которых собственно, я, и как бы музыка, и слова. Сейчас совсем скоро выходит вторая. Не буду открывать э, тайны все. Совсем скоро буду да читать. выход второго трека. То есть первая песня непосредственно более эстрадного формата. Второй проект сейчас мы делаем с одним диджеем, куда я написала слова, и, соответственно, э, мелодию. Мы еще зазначали тебе как вокал диджей. Uh -huh. Ты еще занимаешься этим. Что это расскажи? Как давно Что, занимаешься? Это, что это такое? Да, что это такое? С его едят. Да, я не рассказала, значит, чем все закончилось собственно. <laughs> В России все закончилось сольным концертом. У меня был свой Мега-мега такой ребенок маленький, которого я лелеяла где-то, наверное, полгода. Самария, напомню, была. Да, Сегодня это надо. была детская мечта напротив зеркала с расческой, вот это вот еще с тех времен. И как-то вот оно получилось. То есть, у меня был целый концерт, у меня была группа поддержки, которая принимала участие. То есть, у меня была своя такая немного андеграундная идея. Я была в инопланетянкой. Я мне просто, ну, у меня с детства сценарз это марсианка, то есть как-то вот, стебанули, да, и как-то вот оно пошло, и в реале сделали такой концерт. То есть у меня была такая ракета большая, то есть я тут влетала, не на самом деле, да, Это, знаю, это, это смешно, но это реально было круто, то есть со сцены, декорации, то есть свет, все было очень здорово, ведущие, то есть все было классно. Это была такая мечта, но потом получилось как, то есть вот знаете, вот когда мечта сбывается. Ты Куда вот потом дали? сидишь и думаешь, да, типа, а что дальше? Вот, ну что? Второй сольный концерт, третий концерт, четвертый. И ну, такая карьера. Вот... Да, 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 да. Алла Пугачева, Олимпийский. И как-то вот и все. Ну, вот я mm -hmm. сделала, как бы я добилась того, того рубежа, который хотела именно в вокальной карьере. И просто сложились обстоятельства так, что я приехала сюда жить. И однажды вот так вот абсолютно спонтанно мне я сюда приехала с такой целью, что я не хочу больше петь. То есть, вот как-то вот, ну вот у меня завершилось, я думаю, все это несерьезно, это песенки в 29 лет я не хочу там скакать в трусах на сцене и петь песни. Думаю, не надо что-то посерьезнее, более такое спокойное, более, может быть, ну, другое в общем, другое. Я да, хотела себя найти, да. Да, да. Я хотела себя найти в чем-то другом. Да. И тут, как раз, просто появляется человек, который мне говорит: слушай, ты не хочешь вот да, совместить вот это вот? Я на самом деле работала кредитным инспектором, я сидела коллектором, выбивала деньги. Я работала, я работала администратором. То есть я пыталась уйти от этого как ну, максимально. То есть я пыталась закрыть на творчестве вот так вот. И все-таки вот судьба, и судьба, вот и да, и приз, ну вот призвание, но есть призвание. Постречался человек, который мне предложил, говорит, не хочешь попробовать совместить это? То есть вот ты вокалистка, да, у тебя это есть от Бога, все, попробуй вот это вот, и плюс еще вот такой нюанс как игра. То есть сначала, конечно, это было unreal, потому что, ну представляете, вот как как это? Вот ты стоишь, да, тебе одной рукой надо сводить, а вот при... третьей принципе... рукой у тебя наушник, и еще микрофон, и ты должен еще и петь. То есть это это очень было. Первое время это были истерики, эти были слезы. потому что мне было мысль, что я вообще полная бездарность, я не могу совместить эти четыре вещи в одном. Як юлий Цезар, все зразу. Да, да, так я що му говорю. А потом со временем техника, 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 сейчас могу закрытыми глазами дошло да, да, года. На сегодняшний суп могу говорить. На сегодня ты задоволена, так? Ты да, своей работой задоволена конечно, полностью? Конечно, я очень довольна тем, что у меня есть. Ти ж які тоді плани в тебе на майбутнє? Чого ще чекати? Находить нова пісня вже, так? І далі. Ну да, одна маленькая мечта, как говорится, их не бывает э, мало. У каждого человека их очень-очень много. То есть каждым я могу сказать так, что на сегодняшний момент э, я занимаюсь вот этими маленькими, так сказать, отре отрезочками своего творчества. То есть я стараюсь развивать многогранно. То есть не так, что там вот, в одном иду и все. Мне вот, многие люди говорят: Катя, вот что ты вот не остановишься, что ты вот не начнешь себя развивать в одном и вот больше будет результата. Но я считаю, что вот, если ты развиваешься в одном, ты перекрываешь ходы в другое. И как бы я думаю, что талантливый человек именно, который не просто там талантлив от Бога, а который делает все для того, чтобы свой талант развивать, он должен mm -hmm. развиваться полностью во всем не только в одном направлении. И я могу сказать так, что э, как бы сольный концерт был, да. То, что в вокальной э, карьере, как бы это в принципе тот рубеж. Э, в карьере вокал диджей я еще не набрала ту высоту, на которой я могла бы остановиться. То ты, есть, знаете, как самолет, который чего можно прахнуть, да, самолет, чего можно профессии? Чего можно достичь? До да. этого хочешь, может, выступить, до ну, заспевать хочешь. А вершина – это любовь людей. Это не космические гонорары, это не какие-то там определенные танцполы, на которых бы я хотела сыграть. То есть у меня были танцполы, на которых было 20 человек, и были танцполы, на которых было 2000. И то есть это, конечно, любовь людей. Любовь людей, когда мне звонят и говорят там, Кать, давай приедешь к нам, а я уже в четвертый раз в этом клубе играю. Вот это, вот это, круто. Это реально. Ты понимаешь, что ты делаешь это не зря, и ты живешь не зря, и ты не зря занимаешься тем, что ты делаешь. У бы может быть, много шанувальников, так? Ну. Какие-то фан-клубы, возможно, под стоять, тебя ждут ну, с работы, там, с кого Ну, бывает, конечно, после выступлений подходят там цветы, всякие записочки. У меня такой молодой человек очень... Равно, <laughs> такой, да? то есть, как бы он... Не подпускает никого, да, так. Да, он молодец. Он вот именно все контролирует, все под четким контролем. Но вообще, конечно, он старается со мной всегда ездить. Я вот сюда с собой беру, но, не как Да, все-таки. Это, правильно, так. Нет, ну, как бы, во-первых, интереснее, то есть, как бы, вдвоем, там, он что-то видит, то есть, я ему тоже как то есть возможность посмотреть город, там, посмотреть места. В то же время мне, как бы, мне одной не скучно, и это здорово. Ну, конечно, поклонников, да, это, в принципе, разный контингент, но я на этом, ну, не циклист, то есть, вот там, поклонники, я хочу фанаты, фанаты, такого нет. Я делаю свое дело, мне это нравится, если это нравится другим, это кайф. Это а были какие-то такие подарунки неординарные, что-то такое, особые, что запомнилось Навальники. Ну, наверное, для каждого диджея самый классный, курьезный подарок это было, там, когда пишут, ты там, допустим, играешь, вот я играла в Турции, Стамбуле, да, представьте, вот Стамбул, Турция, как-то, да, вот люди там, европейцы, разные, разные национальности, и мне просто вот так вот такой, открыточка такая, да, мне вот передают через охранника, я открываю, написано на русском языке, поставь ваню Дорна. Нет, для меня был шок. Как оказалось, это просто отдыхали русские. Так я поставила, они там просто все... У -у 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 -у! Ну, то есть вообще очень здорово. Ну, это круто. Но о подарков, что прям таких, то есть, ну, машины мне не дарят, кольца мне не дарят. Я думаю, все Ну, нет, я думаю, что такие подарки должен дарить муж любимый, а как бы фанаты я не У меня были как предложения именно такого характера в плане того, что какие-то подарки, но я стараюсь все-таки... Да, да, да. А нагороды какие-то маешь? Принимала участие в фестивалях, конкурсах? Ты говорила, что с Да, в вокальной карьере, конечно. То есть, ну, в диджейской карьере, в принципе, то есть что у нас тут геометрия, геометрия, геометрия ну да, лучший это... диджей по версии геометрия какого года Я не знаю, статуэтка Тома стоит, 2012 или 2013, -е? 2012, -е, да как бы, ну она есть, стоит на полочке, так вроде там колечки висят, ну как бы какого-то какого -то такого толка от нее, в принципе, нет, но оно было приятно, конечно, там все дела. По поводу вокала, да, у меня были международные конкурсы, дельфийские игры, если вы знаете, так. такое очень большое. Так, так, да, самых, да, один из самых больших, я была финалисткой, мне дали денег. ну как бы здорово. Да, у меня, мы так по семейному, иногда собираемся, так, вот знаете, у меня есть такая папочка. Ось така. Там от ці всі грамоти, дипломи, рекомендації по сімейному. садимся з сім'єю, открываем. а пам'ятаєш, от ти туди їздила. Тобто, це все хреба. Це батареї статуеток на поличці, напевно, так? Так, є кубки, дипломи, це все храниться, будеш дітям показати. Є в такій всесторонньо розвиненої, можна сказати, особистості, щось таке, чого ти ще не досягла. Тобто навіть не мрія, а напевне, якась така сфера діяльності, де також можливо. Хотіла б себе показати, досягти якихось вершин, але ще не дійшла, напевно, до цього. Так. Да. Що саме, що було? Ну, признавай вам розвал, так? Да, да. У мене є така нереалізована мечта, мабуть, в глибині душі. От я ще в цьому себе не спробувала, але дуже очень хочу в сфері стилістики. Вот у меня всегда тяга была к этому такая, то есть я вот как-то всегда, мне это нравилось, там, поясочек подобрать, тут подстричь, так, вот тут надо вот это. И то есть это все с детства, подружки толпами ходили, я там всех одевала, уже потом вещи не помню, где я не дарила потом вследствие. То есть, ну, вот всегда у меня была к этому тяга. И, в принципе, если у меня такая будет финансовая, подчеркиваю, возможность, потому что это мне дешево, очень, как бы, Якщо буде така возможность, я думаю, що я себе обязательно в этом попробую, обязательно себе в этом как-то поищу. Ну, сейчас так, то, тобі тебе цьому успіху. Так, так. Так. Спасибо большое. Так, а взагалі, в нас вчинень багато, взагалі, вокальних, э, гарних вокалісток і клубних mm -hmm. також. Як в тебе ну, з ними відносини? Конкурентки, чи спі... є? Так, конкурентки. конкурентки. спілкуєтеся, ми всі, ми з друг другом званіваємося там. у меня, допустим, какая-то вечеринка, я там звоню, Наташ, Лен, да. Алла, слушайте, а вы не знаете там что, вот то-то-то-то-то-то, да, окей, то есть, как бы, ну, никаких нету. Как... Вы там на сцене на не за микрофон. Не... Нету никаких абсолютно там негатива какого-то там друг друга, какой-то там каких-то эмоций таких. Ну, все, в принципе, на одном пьедестале, то есть все занимаются, каждый своим, там, Алка, она ездит там сейчас в Китай, то есть развивается так, там, допустим, Лена, она развивается в другом, Наташа в третьем, то есть Наташа Близько ко мені, она в клубній сфері. Все-таки, как бы я, як вокал, Діджей, на сьогоднішній день в місті одна, поэтому <laughs> <laughs> я все добре. Ви помітили, в нашому місті майже немає конкуренції. Тобто, в кого ми не запитуємо, всі кажуть, ні, ми всі Нас товаришуємо. місто, всі так. дружні, всі місто. Всі дружні, тим більше в клубній сфері. І я думаю, на цій ноті, такі домашній і так. приємній, ми вже будемо завершувати. Зараз mm -hmm. ти маєш нагоду звернутися до. до телеглядачів, можливо, запросити їх э, на свой выступ, или просто побажати чогось. Чи подарунки. Привітати своїх Собі друзів. По попросити да. подарунки. Так, в общем, нет, ну что я могу сказать? Я могу, наверное, повторюсь по поводу того, что для меня главное, это когда Люди довольны. Вот когда люди довольны, когда люди говорят: Блин, я танцевал просто, я затирала все каблуки себе или там наоборот, там блин, ты так поешь, я ж просто там, я не знаю, для меня это самая лучшая награда. И я буду дальше идти для того, чтобы. Не для того, чтобы там, как Николай Басков, там типа Я люблю вас! А, типа, ну как бы для того, чтобы просто получать это удовольствие. Как бы без какого-то там эгоцентризма, без там, самовлюбленности и всех этих дел. Просто получать это удовольствие. Вот и да. сегодня до нас. Большое. Спасибо большое.